Вообще, скажу честно, что когда я увидела вот эти все руины разобранного камина у себя на кухне, везде пыль, грязь, вот эти кирпичи, у меня посидела небольшая паника. Но недолго. Но паника меня посетила. Я очень надеялась, что камин будет восстановлен за 2 дня мастером. Но так получилось, что осталась я с этими руинами и без мастера. Да, с руинами и без мастера. Паника длилась недолго. Я переночевала с этой мыслью и решила, что буду восстанавливать камин самостоятельно. Ну, собственно, нет ничего невозможного для целеустремленного человека. Не знаю, смогла бы я и полететь в космос, как Юлия Пересильд. Может быть, по физическим своим показаниям я бы туда не подошла. Но уж камин восстановить, я вас уверяю, может при желании каждый. Угу. Для этого, друзья мои, нужно всего лишь небольшой стриптиз. Ну что, ну вот, все, рабочая одежда на меня одета. Можно пилить камни, мешать растворы. Ой, и строить, друзья мои, камины. Ну, конечно. Ой, итак, задача на сегодня. Задача на сегодня простая. Значит, выложить вот эту вот верхнюю часть топки. Это уже такая... та часть, откуда уходит дым в трубу. Да, значит, заложить эту топочку, накрыть ее плитой, закрыть все щели здесь и доложить последние 2 ряда вот этой вот облицовки. Ну и здесь вот рядочек облицовки тоже выложится. Ну, в общем, после этого камин будет готов и можно будет его запускать. И пускать тепло в дом. И мое сердце. Да, я, конечно, уже снимала много раз, как я вот орудую болгаркой. Ну уж больно, друзья мои, зрелищно, больно зрелищно. Работа пыльная, но очень прикольная. Могу теперь сделать из камня болгаркой все что угодно. Ну, я не знаю, может быть даже и нового Давида. Меряем наши камушки. Все ли тут подходит? Все ли тут подходит? Да, вот обратите внимание на этот кирпичик. Да, здесь вот такие вот специальные выемки у него. Для того, чтобы все правильно сложилось. Чтобы все правильно сложилось. Так, здесь у нас нашивает, да, по 5 миллиметров. Все отлично. Так, здесь у нас тоже все правильно стоит. Здесь теперь нужно померить плиту.
ней отредактировать. Вернее, не на ней, а на этой нашей топочке. Так. Так. Здесь отлично получилось. А вот здесь вот тоже теперь нужно сделать. На этом кирпичике тоже нужно сделать такую выемку. Выточить вот это все приблизительно вот так вот. Выточить. Ну ничего, выточим. Что нам стоит дом построить? Нарисуем, будем жить. Ну, да, то есть здесь вот нужно продолжение. Понимаете, здесь вот должно быть такое продолжение. Пойду делать продолжение. Так, ну что, друзья мои, я нарезала кирпичиков на один ряд облицовки. Да, это вот этот вот ряд. Ой, сколько у меня их тут много. Так, как же мне их так уложить все, чтобы... Сделаем вот так вот. Так. Так, чтобы не потерять и не растерять то, что нам нужно. Но прежде чем я буду облицовывать, необходимо выложить вот эту топочную часть. Здесь я тоже все нарезала. Да, здесь вот все тоже вырезано. Вот даже вырезан вот этот вот кружочек. Наш прекрасный, интересный. Так, ну что, замешиваю раствор и приступаю. Ну вот такой у меня раствор для топки. Вот такой раствор у меня для облицовки, красненький. Да, глиняный. Именно так. Поехали. Вкладываем облицовочку. Ну что, я выложила этот ряд. Выложила топочный ряд. И выложила облицовочный ряд. То есть развязка, друзья мои, близка. Теперь это все нужно вымыть, посмотреть, что все действительно так, как нужно мне. Да, примериться еще раз. Выточить последний ряд вот этих вот камней облицовочных. Да, ну и, пожалуй, что двигаться к завершению нашего марлезонского балета.
Проверила все щели. Щелей нет. Все закрыто хорошо, но это еще не конец. Это еще не конец. Мне предстоит еще повозиться с болгаркой, покрутиться с болгарочкой. Потому что вот сюда еще нужно выложить ряд закрывающий, перекрывающий. Меряем плиту. Приблизительно как-то так она у нас будет стоять. Приблизительно таким образом, а соответственно, друзья мои, соответственно, вот сюда вот будет подкладываться еще один камушек. Да, закрывающий всю вот эту вот нашу прекрасную историю. Ну и что? Нужно теперь мне их померить. Какие это будут камни. Ну вот, друзья мои, я натащила последний ряд облицовочного кирпича. О, совершенно другой вид, да? И сейчас моя задача установить на место вот эту железную плиту. После этого я выложу этот кирпич, да, заделаю щель. Ну, в общем, как-то так. Сейчас главная задача установить плиту. Для этого нам потребуется раствор. Итак, это какой-то кульминационный момент. Да, моей глобальной вот этой вот стройки осени. Ну, что это сказать, друзья мои? Погнали! Как долго я тебя ждала! Как долго я тебя ждала! Неужели это случилось? Неужели это случилось? Но это случилось. Ну что ж, мои дорогие, для закладки последнего камня, для окончания ремонта моего, вот большого ремонта этой осени, да, я оделась, как вы видите, торжественно.
И, собственно говоря, осталось мне здесь положить последние 2 кирпича. Ну, один из них однозначно будет последним. Да, эти кирпичики были мною выточены. Вот такие вот они красавцы. Я к последним этим кирпичам наловчилась так, да, орудовать болгаркой. Я, собственно говоря, и раньше ею всякие вещи пилила неплохо. Но теперь еще совершеннейший камнетес, камнерезом себя могу считать, да. То есть вот такие вот прекрасные, чудесные кирпичи, которые должны заложиться у меня здесь. Закрыть последнюю нишечку такую. После чего камин может быть торжественно затоплен. Да, итак, приступаем. Ну, пожалуй, что единственное, что я могу сделать, потому что руки я сейчас запачкаю в растворе, в глиняном специальном, поэтому уж эти прекрасные колечки я все-таки сниму. Да. Ну что же, торжественно начинаем. Торжественно приступаем к этому, друзья мои. Я шла к этому моменту долго. Вы все были свидетелями этого моего ремонта. Ни от кого ничего не скрывала, всем все показала. Да. Я уж не помню, давала я совет или не давала. Кирпичи надо намочить. Так, кирпичики мочим. Да, но тем не менее, можно сказать, что я получила большой опыт. Сперва было очень страшно, да, когда это все находилось в разрушенном совершенно состоянии. И в доме было холодно, внезапно вдруг похолодало, и я осталась одна среди этих руин, мне было страшно. Ну, не так страшен черт, как его малюют, это всем известно. Так, распределим здесь. Распределим растворчик, который я заготовила. Вот поэтому я делала это медленно, я делала это долго, ряд за рядом. Я никуда не торопилась, я резала эти камни, иногда они у меня ломались, иногда у меня что-то не получалось, у меня происходили затыки, я не знала, что делать дальше. Да, иногда мне хотелось плакать, иногда мне было очень холодно и голодно. И безумно скучно и страшно одной находиться в холодном доме. Но я все это превозмогла. Да, я все это преодолела, потому что знала, что нет ничего невозможного, друзья мои, для целеустремленного человека. Я по-прежнему исповедую эту идею. Я в ней убеждена и уверена, потому что бесконечно получаю вот этот вот самый жизненный опыт, который говорит мне именно это, который меня в этом постоянно убеждает. Поэтому ряд за рядом я ложила этот камин, веря в себя, да, веря в себя, как никогда. За мной следили мои близкие, да, мои друзья. Мне желали удачи, успеха, некоторые меня подкармливали. И все хотели, чтобы у меня все получилось. Друзья мои, у меня все получилось. Можете по мне не сомневаться. И вот он, тот торжественный момент, та торжественная закладка, друзья мои, последнего кирпичика. Его обмажу я с большой любовью и теплом. Я нанесу на него растворчик. Практически как масло на хлебную корочку. Да. Я счастлива. Это тот момент счастья, да, который мы испытываем, когда достигаем каких-нибудь своих задач, результатов. Да-да-да. Это вот как раз именно тот момент. Мне не надо завтра резать кирпич.
Ой, мне не надо сидеть снова в этой пыли. Хотя, друзья мои, чем черт не шутит, может быть, именно завтра я уже начну что-нибудь более потрясающее, интересное. И там тоже нужно будет непременно что-нибудь резать, что-нибудь делать. Такое, все это очень даже может быть. И все это абсолютно тонизирует лично мою жизнь. Ну что я хочу сказать, здесь вот у меня немножечко получается не совсем то, что бы мне хотелось, немножечко здесь организовывается небольшая неровность. Как с ней мне побороться? Как мне с ней побороться? Вероятно, я много доложила от души, намаслила последний кирпичик. И в итоге, друзья мои, он у меня в общем, вытащить это в любом случае уже невозможно. Крепче будет там сидеть. Крепче будет там сидеть. Если бы это была, конечно, печь, которую я делала с самого начала до конца сама, то, конечно, этих бы проблем не возникло, потому что здесь каждый бы ряд не надо было бы подкладывать. А просто каждый ряд ложился на следующий. И все. А так как здесь все-таки пришлось эти кирпичи забивать практически, да, вот в это место, в любом случае, меня это положение вещей абсолютно устраивает. Да, то есть, если бы, конечно, я была заказчиком вот этого всего ремонта, то, возможно, я бы к мастеру какие-то бы претензии и предъявила. Но все здесь у меня ну, вот такая, мои друзья, история. Ну что ж, друзья мои, я торжественно возвращаюсь на свои прекрасные пальцы. What I really wanna do is just dance with you and feel your body tight, show you how to do it right. I can show you every move, I know just what to do. Each step will feel so fine, one dance and you'll be mine. So baby, when we hit the floor, you'll be asking for more. Let's make love and dance the night away. Oh, come and dance with me, my baby. Let's dance till we go crazy. The night is young and so are we. Let's make love and dance the night away. Oh, put your hand in mine. Promise I'll take my time. We'll dance from head to toe. I can't dance fast or slow. Baby, look into my eyes. Let the music hypnotize. Let your body synchronize. One dance and you'll be mine. So baby, when we hit the floor, you'll be asking for more. Let's make love and dance the night away. Oh, come and dance with me, my baby. Let's dance till we go crazy. The night is young and so are we. Let's make love and dance the night away. Oh, when it comes to dancing, I know how to move. When it comes to passion, I know just what to do. I feel the music inside, I feel like I'm alive. The tempo's right, let's make love.
вообще вот все, что касается вот этой вот истории, женское дело, не женское дело, у меня нет таких вообще никаких разграничений на женские и не женские дела. Есть просто дела, которые вы либо делаете с каким-то интересом, либо с какой-то надобностью, ну, либо забиваете на них большой и тяжелый болт.